Здравствуйте, дорогие ребята! Добрый вечер! Здравствуйте, мальчики и девочки! Сегодня мы расскажем вам сказку «Крылатый, мохнатый и масляный». На лесной опушке в тепленькой избушке жили-были три братца. Воробей крылатый, мышонок мохнатый, да и блин масляный. Воробей с поля прилетел, мышонок от кота удрал, блин со сковороды убежал. Жили они, поживали, друг друга не обижали. Каждый свою работу делал, другому помогал. Воробей еду приносил, мышонок дрова рубил, а блин щи да кашу варил. Хорошо жили. Бывало, воробей с охоты воротится, ключевой водой умоется, сядет на лавку отдыхать. А мышь дрова натаскает, на стол накрывает, ложки крашеные считает. А блин у печи румян да пышен, щи варит, крупной солью солит, да кашу пробует. Сядут за стол, не нахвалится. Воробей говорит: эх, щи так щи, боярские щи, да чего так жирны? А блин ему: а я блин масляный, окунусь в горшок да вылезу. Вот щи жирные, а воробей кашу ест, похваливает. Ай, каша, ну и каша, рассыпчата, горяча. А мышь ему: а я дров навезу, мелко нагрызу, в печь набросаю, хвостиком разметаю. Хорошо в печи огонь горит, вот каша и горяча. Да и я, говорит воробей, не промах, соберу грибов, натащу бобов, вот вы и сыты. Так они жили, друг друга хвалили, да и себя не обижали. Только раз призадумался воробей. Я, думает, целый день по лесу летаю, ножки бью, крылышки треплю. А они как работают? С утра, блин, на печи лежит, нежится, а только к вечеру за обед берется. А мышь с утра дрова везет да грызет, а потом на печь заберется, на бок перевернется, да и спит до обеда. А я с утра до ночи на охоте, на тяжкой работе. Не бывать больше этому. Рассердился воробей, ножками затопал, крыльями захлопал и давай кричать: завтра же работу поменяем! Ну ладно, хорошо. Блин да мышонок видят, что делать нечего, на то мы порешили. На другой день утром блин пошел на охоту, воробей дрова рубить, а мышонок обед варить. Вот блин покатился в лес, катится по дорожке и поет. Прыг-скок, я масляный бог. Прыг-скок, я масляный бог. Катится, катится, а навстречу ему лиса Патрикеевна. Ты куда, блин, бежишь, спешишь? На охоту, отвечает ей блин. На охоту, говорит лиса Патрикеевна. Хорошо поешь, говорит лиса Патрикеевна, а сама ближе подбирается. Да как прыгнет, да как фыркнет, да как ухватит за масляный бок. А блин кричит: пусти меня, лиса, в дремучие леса, за грибами, за бобами на охоту. А лиса ему: нет, я съем тебя, проглочу тебя с маслом да с сахаром. Блин бился, еле-еле от лисы вырвался. Бог в зубах лисих оставил, домой побежал. А дома-то что творится? Стала мышка щи варить, чего не положит, а щи все не хороши, да не жирны, да не масляны. Как же, думает, блин, щи варил? Да он в горшок нырнет, да и выплывет, и станут щи жирные. Взяла мышка, да и кинулась в горшок. Обварилась, ошпарилась, еле выскочила. Шубка повылезла, хвостик дрожмя дрожит, села на лавку и плачет.
А воробей дрова возил, навозил, натаскал, да давай клевать, на мелкие щепки ломать. Клевал и клюв в сторону своротил. Сел на заваленку и слезы проливает. Прибежал блин к дому, видит, сидит воробей на заваленке, клюв в сторону, слезами воробей заливается. Забежал блин в избу. Сидит мышь на лавке, шубка вся повылезала у нее, хвостик дрожмя дрожит, сидит, плачет. Как увидели они, что у блина полбока съедено, еще пуще все хором заплакали. Вот блин и говорит: так всегда бывает, когда один на другого кивает, свое дело делать не хочет. Тут воробей со стыда под лавку забился. Ну, делать нечего, поплакали, погоревали, да и стали снова жить-поживать по-старому. Воробей еду приносить, мышь дрова рубить, а блин щи да кашу варить. Так они живут-поживают, добра наживают и друг другу помогают. Вот и сказки конец, ребята. До свидания. Спокойной ночи, ребята! До новых встреч!